Ну, я вижу человек православный, православный. Христианин. По конфессии православный, да. В зачем нигде зачем такие уточнения? Зачем которых, такие уточнения? Там нигде. Написано только, кто любит меня, тут соблюдет мои заповеди. А кто говорит, что любит и заповеди не соблюдает, тот лжец и нет в нем истины. Да. Не зависит от Абсолютно, Сапоги, вот знаешь, и не поспоришь с тобой. И не поспоришь. Ну вы христианин тоже, да? Да. Ну, слава Господу. А насколько вы христианин? Вы читаете Писание? Нет, вот, нет, я, все... я я я не вациркуленный человек абсолютно. Ну, а Библию просто читаете? Ну, когда-то будучи еще юношей э -э, в институте я изучал теологию, поверхностно очень. Ну, а вы молитесь вообще вот, да, по-своему, своими словами? Да, своими словами молюсь. Аминь. Не, я тоже. Я очень наш, псалмами и своими словами молюсь. Ну, еще я всем вообще молюсь, у меня тут все есть. Но своими словами просто обязательно. Люди не понимают, насколько это важно. Как Бога? Зовут? Начинают... Вот просветите меня, как зовут Бога? У него же есть имя? Да, у него много имен. Я не считаю, и... Being, Это неправда. Не может быть у Бога много имен. Бог он един, он, он есть свет. А это у дьявола может быть много имен. Нет, я могу вам сказать, если не брать такие, как иего вы понимаете, Иисус Христос, Аллах переводится располагаться. Иисус, Иисус Христос Бог. Что вы меня путаете? Да, это Бог, что вы меня путаете? Иисус Христос давайте, не давайте Бог. Давайте не будем спорить. Послушайте, давайте не будем спорить. Я пережил клиническую смерть, я вам свидетельствую. Я, я знаю, что Я, я с Кантом там завтракал. О чем вы? Я, вы слышите меня? Слышу, вы, вы пережили вопрос, клиническую смерть. Бог есть. Есть любовь одним словом. Вопросов нет, любовь. а имя есть? Иисус Христ. Выше любви Иисуса Христа вы не найдете. Так он же Только не Бог. Богу. Так он и Сын Божий, и Бог в одном лице. Ну как? Не Понимаете? может так быть. И Сын Божий, и Бог. Может так, так, это какой-то инцест, Христа что и подумайте. Посмотрите на Иисуса Христа, подумайте, мог бы ли обычный человек... Угу. Или пророк так сделать потерпеть такую жертву, такую любовь на кресте, умереть за грехи всего мира, добровольно, всех народов. У него нет лицеприятия. Мог бы ли Бог так сделать? Мог бы ли так человек да, делать? Не конечно, конечно, мог, не, мог. Не, он, он же был человеком. Нет, человек. не мог он, он, же был еще, сын, он же был сын Бога и э, обычной человеческой женщины. Правда же? Нет, это не обычная человеческая женщина. Не вот человеческая женщина? Она была... Она, во-первых, была святая по благодати Божьей. Второе, ну, -то она, она потом стала, но ну, что вы? Послушайте, вы меня не путаете. Вы меня не путаете, я сам запутаюсь. Боже был, была святая, она была девственница, и, она, и Иисус Христос родился без участия мужчины. А так правильно, Божьей, с участием понимаете? Бога. Это непростая это непростая женщина. Конечно, она мать Иисуса Христа, Сына Божьего. Аминь. Но Аминь. он все равно наполовину Аминь. человека Иисус. или нет? Иис... Но она же все равно человек или нет? Послушайте, подождите, Давайте определимся. Мать Божья, она человек? Логично. Слава Богу. Значит, полдела сделано. Значит, идем по пути исправления, по пути, так сказать, выздоровления. Идем дальше. Идем дальше. Если мать Божья, мать Иисуса Христа человек, а Отец Иисуса Христа существо, которое мы называем Богом, то он кто? Это и Сын Божий, и Бог в человеческом обличии. Я вам отвечаю, не перебивайте. Не перебивайте, ни в коем случае. Почему вы могу? Можете... Очень даже могу, вы сильно ошибаетесь. А если бы вы могли, вы бы уже приняли это. Вы мне, я, понимаете, я пережил клинику. У вас клиническая смерть была? Я не буду это обсуждать. Своим, а я вам вас говорю, не знаю. что Иисус Христос вас любит, это и есть истинный Бог. Это Царь прекрасно. Зарига. Я же не против Я, я же только за. Божий, да вы подождите вы. Это я же абсолютно не против того, что Иисус Христос меня не любит. Нет. Я этому крайне вы рад. Вы и я испытываю к нему взаимные чувства, поверьте мне. Слава Иисусу Христу. Вот, вот и я, я об этом говорю. Ну так о чем вы мне говорите? -то? Я говорю, что просто Иисус Христос не Бог, а Сын Божий. Вы можете называть его Сын Божий, вы можете прийти к Богу через Иисуса, только через Иисуса Христа. То есть все-таки могу, Иисуса да? Христа. Вы Христа. считаете, я могу? Что, ну если вы обращаетесь к Иисусу Христу, обращайтесь ну, к Богу. В смысле? Вы, вы же не об этом говорите. Вы говорите о том, что я могу прийти к Богу. Я вы говорю об этом. считаете, что я да, могу я, прийти Я вы, вы очень послушайте, вы очень много думаете. Если вы обращаетесь к Иисусу Христу, обращайтесь к Богу. Подождите, к Богу вы считаете, что когда обращаетесь к Иисусу Христу или напрямую к Богу, то думать не стоит? Мне кажется, стоит. А ну, а, когда, кажется... когда вы обращаетесь ну, напрямую к Богу, вы обращаетесь, напрямую к, Богу, вы обращаетесь да. к Иисусу Христу. Ну хорошо. Я согласен. Как вас зовут? Без, без разницы. Без разницы. Делом. Здравствуйте, без разницы. Э, скажите, пожалуйста, э, как вы считаете, любой ли достоин прощения? Без разницы. Любой ли достоин? Бог дает всем шанс на покаяние. Пока мы еще в теле всем. физическом на, на планете Земля, ну, конечно. А на какой планете мы еще можем быть телефизическом, где нам не могут дать прощения? Ну, на какой дальше будет вечная жизнь, когда наша временная жизнь закончится, когда тело умрет? Mm -hmm. Ну, то есть э, любое существо э, заслуживает на прощение при покаянии, правильно? Прощение Божие, да, людское мы можем не простить, но Бог, если человек, не это я, это я, конечно, про Бога говорю. Послушайте, я слушаю, это слушаю, Покаяться, это не, это не, это не прийти батюшке выписать грехи свои на листочке. Да, ну что, конечно, я к продавцам свечек не Я с вами согласен. Даже спорить не стану. Вот. Продавцам свечек если я покаялся, даже не пойду. Вот, искренне если раскаялся. Если покаялся, Любой, если любое покаялся, существо если на этой планете может получить Если он покаялся, если он греха больше не повторяет, и если он начинает жить по заповедям Божьим, тогда, конечно... Любое существо на этой планете при искреннем раскаянии может получить Божье прощение. Да, потому что Бог любит и обещает всякий грех проститься человеку, кроме хуйна Святого Духа. Не потому что мы покаялись, а потому что мы все уже достойны ада в любом случае и смерти, но потому что он нас любит. Но нам надо покаяться в любом а случае. Тот, кто, а, да тот, есть, а, а кто руководит? А кто руководит? руководит Адам. Ну извините за слово руководит. Ну сатана, кто руководит, Адам, а бог, а бог руководит дьяволом. Он сатана. Дьявол сатана дьявол. Он и дьявол Это, разное, это разные фигуры. А? Ну а противоположности, конечно. Сатана и дьявол, дьявол это разные убить. фигуры. Нет, одно и то же. по-любому, можно называть. У меня одно еще один. Тоже. У меня к вам еще один вопрос. Вы Сейчас э, осознанно опровергаете святое Писание или просто по незнанию, по ошибке? В смысле опровергаю? Ведь в святом Писании написано, что да, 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 5, я. 5, 5. И вот я и спрашиваю, почему вы его опровергаете? Ведь в святом Писании в 5, пророчествах, пророчествах, пророчествах написано, что на сатана будет низвержен и все остальное пятое десятое, помните? Аминь. Аминь да. Так 100%. Э, это значит, что он априори, Плава, э, априори 100%, 100%, 100 априори, даже всего. в случае раскаяния не заслуживает прощения. Вы не допускаете мысли. Не что, значит, не все заслуживают прощения. Не, ну у А будет, если вдруг да, сатана если раскается? Не, ну не В нет. Почему нет? а вдруг не, он не, Ну это же, дьявол, это, же когда-то это же когда-то был любимый они ангел не Божий. Дьявол и его легион, они не могут каяться. Почему они? они? Могут? они себя такими сделали. Кто себя такими сделал? а разве не, послушайте, Простите, послушайте а разве сюда, нет, не Бог их сделал? Простите. а разве, не, Бог а разве не, был Люцифер любимым Божьим дьяволом? Послушайте, я вам отвечаю. Иисус Христос создал Люцифера, тут он был не существ, Иисус Христос создал был... Люцифера, а потом Люцифер создал Иисуса Христа? Господь, что Господь вы несете? Люцифера, да. Вы слышите меня? Да, слышу. Господь создал Господь Люцифера. Создал создал Люцифера, Люцифера. Дал, вы думаете, да? да? Господь создал Люцифера, ангелом света, дал ему свободную волю. Люцифер сам отрекся от Бога. Причем а раскаяться Бог? он Люцифер? может? Он не будет, потому что... Откуда он вы знаете? И, и а вдруг он вот передумает? Не, написано, не будет дьявол. В смысле? Каяться. Ну, то есть все могут. Ну, а, а если про вас завтра напишут, не что вы не, не рассказываете? Не каяться, дьявол не будет, и демоны не будут каяться. Ну почему вы так уверены? А вдруг они придумают? Потому что они окончательные. А что такое, что такое окончательное? окончательное? Они же существуют что, сейчас. Смотрите, подождите, подождите, они же сейчас, сейчас существуют. Петру, Скажите, Петру дьявол, на себя, дьявол существует, существует? Существует. Я вам говорю, вы сейчас на себя петлю навесите и прыгните с окна. Это будет ваше окончательное решение. В рай вы уже никогда не попадете. Так я тогда -то буду мертвый. Вы... А он-то живой. Потому что потому что вы выбрали идти в ад, понимаете? Подождите. Это ваше... Но он-то как... мертвый, как... он-то живой, а я буду мертвый. Это не одно и то же. Ваше тело будет мертвое, ваш дух уйдет в ад. Вопрос не в том. Вопрос в том, что Люцифер, он же сатана, он же дьявол, он сейчас существует вместе с тем, как существует Бог, вместе с тем, как Сын Божий э, во спасение ваше э, отдал свою жизнь. А вот сатана возьмет и раскается. И что ж тогда? Он не будет каяться, я вам ответил. Да ну что же это за ответ? Это не ответ. А он возьмет и назло вам. А вот а как вот он нас и на зло вам раскается. И что тогда? Я, да, вроде нормально. Все в порядке. Не не в порядке. Не не почему вы отка... отказываете Если существу? Уме, почему вы... Почему вы... Вы навсегда запомните меня эту информацию. Да, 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 обязательно. Я Скажите, обещаю. пожалуйста, почему вы отказываете существу, которое любил кто Бог? Любил... Кто он не будет каяться. Написано Подождите. Видео, разве, не раз... каяться. разве не Бог создал этого ангела. Разве он не был любимым божьим ангелом? Разве это не так? Подождите, разве не Бог создал его? Разве он не был любимым Его э, ангелом? Да, он предал, но он же может раскаяться. Почему вы считаете, что вы, жалкий русский человек, раскаяться можете, а великий сатана не может? Окончательно. Или вы считаете себя выше? Окончательно. Окончательное решение, это Гитлер говорил в свое время. Не надо мне цитировать Гитлера. Окончательное решение это фразы из деятельности Адольфа Алозича Шекельгрубера. В миру его звали Гитлер. А вы его сейчас цитируете. Чем вы отличаетесь от сатанинского отродья, юноша? Куда же ты, дорогой? <реш> Оля Максим, дякую, вітаю. Вибачте, да. ну, така ось імпровізація вийшла. Вибачте, друзі. Може, хтось. Ну, правда, якщо люди вірять в Бога, я ну поважаю це і насправді ставлю до цього з величезною повагою. Але коли я бачу ось це. Це ж, не, це ж не християнство. Це ж якась секта. Кончених дебілів. Вибачте, люди, які вірять в Бога, вибачте мене за те, що я зараз сказав, Ну, але це така собі юридична імпровізація. Ну він же каже, що кожному може бути подаровано прощення за умови покаяння. Знаєте, в чому справа? Це стосується лише тих кого є душа, він просто про це не знає. Він такий християнин, як е, я, вибачте, мене архієрій. я на архієрію не схожий. Е, покаяння може бути лише в того, в кого є душа. В ангелів душі нема, він просто про це не знає. Духовні особистості це лише люди з точки зору християнства. Ну, це ось так виглядає. Ну, йому нема чого відповісти, бо він такий, ну ще раз кажу, він такий християнин, як я архієрей. Ви мене за це вибачте, віруючі люди, вибачте, від щирого серця, вибачте, я пісню поставлю краще. Добру пісню.